Сегодня наш фонд народной армии вместе с нашими друзьями Тайфу, Днепр, передаем больнице Мечникова монитор для реанимационных больных. Надеемся, что он будет помогать спасать жизни наших бойцов. Вот этот монитор, который у нас круглосуточно работает в больнице Мечникова, спасет тысячи больных и раненых, которые к нам поступают в самом-самом тяжелом критическом состоянии. В первую очередь он будет для раненых, для раненых, ну и для людей, которые попали в тяжелые жизненные ситуации, ДТП. То есть это следящая аппаратура, которая сможет спасать человеческие жизни. Мы понимаем, что он стоит в пределах 150 тысяч гривен. Это большая сумма, и больница не всегда располагает такими средствами. А таких мониторов надо много. И мы рады, что есть такое хорошее начало.